Вот они себе придумали, значит, искоренить все остальные, все остальные расы. И что от этого? Люди начали попадать в концлагеря? Ну, конечно. Расскажи мне эту историю. Каким образом люди попадают в концлагеря, если они никуда не ходили? Добрый день. Здравствуйте. Какие темы обсуждаете? Как вас зовут? Вы откуда? Меня зовут Константин. Получится? Олег, я из Москвы. Олег из Москвы. Меня зовут Константин, я из Запорожья. Олег, вот смотрите, война идет, правда или нет? Ну да, можно и так сказать. Можно и так сказать. А кто в этом виноват? В Запад. Угу. В том, что идет война. Ну, в общем, во всех странах, где идет война, по-моему, Запад виноват. Uh -huh. А давайте возьмем конкретно войну Россия-Украина и определимся, в чем виноват Запад. А Россия с Украиной ведет войну? Вооруженные силы какого государства присутствуют в Украине? Российского. Что они там делают? Проводят спецоперации, насколько mm -hmm. я знаю. А, а присутствие... силы Смотрите, о, о применении, в секундочку, о применении вооруженных сил я одного ответил, государства. Я ответил ваш, на ваш вопрос. Ну. В на мой. Вооруженные силы какого государства находятся в России? Украины. А что они там делают? Значит, на основании 51 статьи Устава Организации Объединенных Наций обеспечивают безопасность своему государству. На, на чужой территории? Да. Ну, значит, вот вы, вы ответили на свой же вопрос, на который хотели узнать, что же там делают российские войска. Mm. А скажите там мне, что, что, угр... Смотрите, что угрожало э, России на момент, э, ну, возьмем официальную дату, да, 1 марта 2014 год. 1 марта 2014 uh -huh. года. 2014 год. Полит, политика, укра... политика государства Украины. Какая? В чем проявлялась политика? Во всем. Э, Но, что, а смотрите, теперь смотрите. Смотрите, смотрите, я вам объясню. Когда вооруженные силы Украины заходили в Курск, конкретно вы вы на территории тер Украины было присутствие вооруженных сил Российской Федерации. И для того, чтобы обеспечить безопасность своего государства, мы воспользовались правом. 51 статьи Устава Организации Объединенных Сергей, Наций. И именно а в связи вот с этим... Зачем я... меня перебивать, Сергей? Что за воспитание? Же самое, как вы меня перебили, так я перебил. Когда я перебил? Сергей, послушайте. Послушайте внимательно. я вам скажу то же самое. Почти то же самое. Что когда российской государственности угрожала украинская государство, не важно, что украинские войска были на территории Украины. Мы решили, что у нас это что нам угрожают, и мы приходим решать те же вопросы. Сергей, вопрос. Сыкло, сыкло. Сыкло. Здравствуйте. Я знаю, как переводится. Сережка, сыкло. Что переводится? Военная разведка. Серьезно? Как вас зовут? Вы откуда? Получается, смотри, я немножко шарю по-украински, да? Я не знаю, мне все равно. Тебя как зовут? Ты откуда? Серега меня зовут, я из Тюмени. Серега из Тюмени. Давай с тобой поговорим на тему конфликта война Росси, э, Россия-Украина, да. А что мы, мы выясним Что мы хотим выяснить? Посмотрим. Вот у меня, например, есть ряд вопросов. Хотел бы послушать твое мнение. А у тебя ко мне вопросы? Прикинь. Ты а? кто? Ты, ты же гражданин Российской Федерации? Да. Ну вот. Ну давай, давай, ладно. Ты не будешь отрицать тот факт, что Россия напала на Украину? Слушай, да, наверное. Не услышал. Да, наверное, нет. Ну давай, подумай, чтобы да. было понятно, наверное или нет. Слушай, ну не буду отрицать. Пожалуйста. Не будешь отрицать. А вот скажи мне, кто виноват в том, что так произошло? Мой. А это я тебе уже не отвечу. Почему? Слушай, ну в конфликте всегда как минимум виноваты двое. Ну и... назови мне причины, по которым ты считаешь, что Украина виновата. Что Украина нарушила. Слушай, у вас там. Ну, слушай, опять же, понимаешь, я сейчас начну рассказывать то, что я у себя там в новостях видел, угу. от кого-то слышал и тому угу. подобное. Ты будешь надо их смеяться и говорить, что это Естественно. Вот. Вот э, я буду слушать твою хуйню, тоже буду смеяться и говорить, что это хуйня. А знаешь, в чем отличие вот и, того, и, что и ты и будешь, хочешь... Сергей? Знаешь, что мы в итоге этого разговора выясним? Мы выясним, кто из нас больше хуйни не знает. Uh -huh. А ты знаешь, я Сергей, в чем отличается? Деле, Сергей, остановись. Да. Ты знаешь, в чем отличие от того, что люди говорят, вот правда от неправды? Как отличить? Вот ты называешь определенные вещи уйней, да? Вот как определить то, что говорю я, правда это или нет, от того, что говоришь ты, правда это или нет? Слушай, да никак не определить, потому что правда у каждого своя. Подожди, а как же тогда возьмем по совершенному по, по совершенному преступлению, да? Вот идет суд, например, совершено криминальное э, правонарушение. Чем руководствуется суд при вынесении своего решения, приговора, например? Законом. Законом. А закон это что? Не, не понимаю. Что закон. Это? Что да, для, это? для тебя закон? То, что нельзя нарушать. То, что нельзя нарушать. То есть То это определенное же. правило, которое э, не, нельзя нарушать. В случае, если ты его нарушаешь, ты попадаешь под санкции и так далее, и так далее. Санкция да. статьи, там, э, лишение свободы, штрафы и так далее. Так вот, э, в вопросе, кто прав, кто не прав, решается простым правилом. Кто-то поступил в соответствии с правилами, либо кто-то эти правила нарушил. И если ты будешь говорить определенные вещи, ссылаясь на какие-либо правила, мы сможем проверить, что пишут эти правила. И основываясь на том, что написано в правилах, мы можем выйти на то, кто говорит правду. Понимаешь? Простыми словами, простыми словами опираясь на документы, определить, Видишь, кто правил, а кто нет. Видишь, что разница? В чем? Когда речь идет о суде, вода, базаре нет, там бумаги mm -hmm. разглядываются, законы, статьи, ссылки и все остальное. А что мешает тебе это сделать сейчас? А мне это надо. Ну, чтобы разобраться о вопросе. Слушай, дружище, вот э, я думал об этом. Mm -hmm. э, я не нахожу в себе причин в этом разобраться. Смотри, если я начну разбираться, у меня есть два варианта. Либо mm -hmm. я убежусь, что. Правда на нашей стороне, да? Uh -huh. Либо второй вариант, я убежусь, что правда на вашей стороне. Uh -huh. Как это повлияет на мою жизнь? Uh -huh. Смотри, у меня остается опять же два выбора. Либо идти, грубо говоря, за своих воевать, вас убивать, чего я, честно говоря, не хотел бы. Я тебе я объясню. Жизнь, рост, я да, тебе объясню. Все очень просто. Выходит, Когда ты разберешься в этом вопросе, ты будешь понимать, во-первых, кто прав, кто виноват. А и во-вторых, и во-вторых, ты будешь понимать, по какую сторону ты находишься. Либо ты находишься по стороне злодеев, преступников и убийц, либо ты находишься по другой стороне. Ты меня не дослушал. Ты меня не дослушал. Вот смотри, если я остаюсь на стороне убийц, ну окей, потому что для вас я все равно враг, для всего, для всего остального мира я тоже не нужен. Так я лучше за своих пацанов топить буду. Я вот так. Так они же не правы. Слушай, а какая разница уже, если. Ну, типа, я вам, братишкой, не стану, а американцы, к примеру, братишкой не стану, угу. вы мне все равно до конца дней моих будете гадости говорить. Поэтому я лучше со своими останусь. Я лучше за них То есть ты, будешь, ты будешь уверен. Берём, что... угу. Ты, ну, ты будешь так, уверен, что, право, что они не правы, правы, но ты будешь поддерживать тех, кто не прав. Да, да, да. Угу. Знаешь, типа. Мой брат может и не прав, но он мой брат. Понятно. Mm -hmm. То есть, э, в случае, если мы возьмём Вторую мировую войну, ты бы поддерживал бы Гитлера, да? Друзі, сьогодні кожен з нас може наблизити перемогу. Переходьте за посиланням в описі під відео та підтримайте збройні сили України будь-якою сумою. Кожна гривня є важливою. Тільки разом ми сила. Бажаємо здоров'я. Ми бійці 78-го полку. Звертаємося до команди Kitlex. с проханием про допомогу в сборе костей на авто для выполнения заданий по подвозу БК, ПММ и особого склада. Сумма сбора сягає 350 тысяч гривен. Будем очень благодарны за допомогу. Слава Украине! Героям слава! Нет, почему наоборот? Ну, как? Так же, точно так же мои же пацаны там воевали. Я, я за своих пацанов пошел. Угу. Потому что огромная немецкая армия и, блядь, еще какое-то количество разных людей, в том числе украинцев, да? Угу. Воевали против меня. То же самое, я за своих бы всегда топил. Ну, вот см... А бы ты вообще своей. как считаешь, они поступали как правильно или неправильно? Ну, они. Ну, нацистская Германия. Слушай, ну из того, что я знаю о них, я считаю, что они неправильно поступали. Угу. А что ты знаешь о них? Слушай, ну давай я не буду тебе пересказывать. Ну, да короче, если вкратце, то плохие они ребята. Плохие ребята. А почему? Потому что что? Потому что, что как-то совсем античеловеческие mm -hmm. методы применяли. То есть, а в чем проявляются эти античеловеческие элементы? Слушай, ну вот эти всякие концлагеря, лагеря, как там людей сжигали, mm -hmm. дымом, ды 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 травили. Это там же пиздец творился mm -hmm. и, и маленьких, и взрослых, любых вообще без разбора. А, а, а они туда попадали в эти лагеря. Каким образом? Да иногда по национальному просто признаку, сколько этих, которые сейчас выбрали, mm -hmm. евреи. Ну а что чтобы они и вообще, и... смотри, а чтобы они туда вообще попадали, изначально происходило что? Какая-то идеология возрождалась. Ну смотри, нацистская Германия находится в границах своего государства. Вот они себе придумали, значит, искоренить все остальные, все остальные расы. И что от этого? Люди начали попадать в концлагеря? Расскажи мне эту историю, каким образом люди попадают в концлагеря, если они никуда не ходили? Нацистская Германия. Подожди, а почему, почему они никуда не ходили? Не ходили? Так вот я и спрашиваю, каким образом изначально люди попадали в концлагеря? Ты не приходил захватчик. Вот приходил а захватчик. Я то я есть, то есть нацистская, нацистская Германия, нацистская Германия для того, чтобы кого-то отправить концлагерь, они должны были сначала прийти на территорию другого государства, оккупировать часть территории, проводить там, э, значит, э, как это, выявление тех, кого нужно отправить в концлагеря, садили их, значит, в вагон и отправляли, правильно? Слушай, ну вот, опять же, евреев, их почему туда отправляли? Просто за то, что он еврей, правильно же? Совершенно верно. Ну, ну, вот а для того, чтобы сказал? их туда отправить, как он, как он, блин, для того например, еврея, для того, чтобы подожди, для того, чтобы хорошо, их туда хорошо. отправить, они изначально приходили, захватывали территории, они устраивали войну или нет? Да. Да. А теперь скажи мне отличие между ну, российской к этому вёл, Да, да. Я ну так ты же петляешь, как я не знаю. В чем Сма... я тебя петляю? Ну потому что я у тебя изначально спросил прямо, с чего началось, значит, и вот. Как люди попадают в концлагеря? Ты начал там чистки и так далее. Смотри, чем вы отличаетесь, Российская Федерация, от нацистской Германии? У нас нет концлагерей. Чего нет? Концлагерей. Ну, согласен, пока что нет. Хотя, если посмотреть, мы хотя мы если посмотреть, каким образом вы содержите наших, в каких условиях вы содержите наших военнопленных, и почему не допускаете туда международные организации для контроля содержания наших военнопленных, в каком состоянии они возвращаются в Украину, домой, по обмену, и в каком состоянии возвращаются ваши военнопленные, которые находятся у нас в плену и содержатся согласно конвенции международной. Вот тут вопрос. У меня. Да, Ответь я... мне на мой вопрос, Послушайте. чем вы отличаетесь. Хорошо. Угу. Смотри, концлагерь я тебя назвал уже, да? Во-вторых, по национальному признаку мы никого не преследуем. У нас куча украинских. Машин, Серьезно? Людей, никто не обижает. Это, во-первых. Угу. Да. Во-вторых, ты не поверишь, но нам точно так же показывают о. Зверствах украинских пацанов о том, как их там в концлагерях, как их там содержат. Ну все то же самое, что ты сказал, только наоборот, угу. и как Скажи бы, мне, нам, а вот и как бы нам с тобой сидеть здесь вообще не разобраться. Да. Вот лично я, вот лично я, послушай, дослушай, мы угу. Вот лично я считаю, я знаю много пацанов, которые сейчас воюют. И раньше я знал очень много пацанов из Украины. Я на соревнованиях к вам ездил. И вот в моей памяти, что есть нормальные пацаны в Украине и в России, и они, не поверишь, они одинаковые, они одинаково на жизнь смотрят. Для них понятие чести, совести и достоинства одинаковые для всех этих нормальных пацанов. И они есть с вашей стороны, есть с нашей стороны. Я уверен, что таких людей большинство. И даже если среди них есть какие-то моральные уроки, которые это действительно творили, все эти зверствия, то ли я считаю, им не место вообще на этой планете, uh -huh. понимаешь? Uh -huh. Так ты они мне скажи, в... они в должны блин, умирать, если, если вы если они такой сотворить с другим человеком. Если вы, если вы не значит, преследуете людей по национальному признаку в Украине, тогда скажи мне, как ты понимаешь цель, которую поставил Путин перед объявлением специальной военной так званой операции, которая называется денацификация. Слушай, я считаю, что это вообще какие-то вот, не настоящие цели. Мы вообще не об этом спорим. Скорее, есть Подожди, как раз таки... Как раз таки... Об этом. Я еще не разобрался на самом деле в причинах, я еще в процессе. Там, потому что еще, не, не идет речь не о причинах. Понятно, вопрос был другой. Да слушай, да слушай. Так, вопрос тебе, был я, другой. Я тебя к этому и веду. Ну давай. Что, что мы спорим, не о том, что причины совсем в другом. А мы с тобой тут разделяем, кто там Майдан виноват. Я же тебе задал простой трикул, вопрос. Чем? чем отличаетесь вы от нацистской Германии? Ты говоришь, ну, вы не это, преследуете это, он, по я национальному я признаку. признаку. Объясни мне тогда цель СВО, которая называется денацификация. Там нацистов, понимаешь, по этой идее, каких-то нацистов гоняют. Каких, я не знаю. Угу. Ты об этом у меня можешь не спросить. А нацизм это что такое? Слушай, ну я не на уроке истории, ну хорош, давай завязывай. Что ты сидишь как узнать? Не, ну ты же понимаешь, что ты говоришь какой-то бред, что ты говоришь именно о ту про которую ты говорил изначально. Ты же, ну что просто раз? максимально неразобранный вообще в ситуации. Максимально. Ты пытаешься сейчас, знаешь, как это называется? У нас в Украине есть в Криминальном кодексе за это статья. Оправдание агрессии Российской Федерации со стороны. Значит. Да, оправд, оправдывание агрессии Российской Федерации по отношению к Украине. Вот это у нас криминальная статья, за это есть и предусмотрен, значит, э, санкция статьи предусматривает лишение свободы. Вот твое поведение сейчас четко попадает под эту статью. Потому Слушай, что... Ну, потому по, факту, что э, по факту так и есть, я своих пацанов оправдываю. И потому считаю, что, что ты пацаны, оправдываешь сейчас все точно память. так же, тех же самых нацистов, которые пришли в Советский Союз. Поведение один-один. Они не объявили войну, вы не объявили войну. Никто никого не предупреждал. Практически в одно и то же самое время пришли. Захватываете территории, убиваете мирное население. Стираете города с лица слушай, земли. Разница слушай, между вами слушай, какая Нет, нет, я тебе, во-первых, назвал уже причины. Mm -hmm. Вот. А ну, какие в, причины в, я что-то прослушал? Во-вторых, во, во -во -во во-вторых, вот все... Какие ну, были причины, я прослушал. Да, прослушал. да слушай, слушай, я тебя слушал. Нет, блин, ты сказал, ты, ты назвал причины, я ты прослушал. Какие? Ты меня начинаешь раздражать. Так ты я воду льешь. Я с тобой будешь перебивать. Какие причины? Чего? Ты сказал, я назвал причины, назови мне, я прослушал их. Слышу, я тебе два раза повторял. Ты давай потом вспоминай, или там у ребят спросить, кто нас слышал. Я тебе причины назвал, а вот то, что ты сейчас причины все Причины вторжения? Да ты всегда слушаешь меня, нет? Нет, ты говоришь вещи, которых ты не называл. Ты все, слушай, давай, чувак, иди дальше. Ты ты не умеешь. Так ты все, не говоришь, давай, ты болеть, не отвечаешь на вопросы, что тебя слушаю. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк и подписывайтесь на канал, чтобы быть в курсе всех новинок. Напишите в комментариях свою думку или пропозицию, мне интересно, что вы думаете.